Слушайте это видео до конца, и Господь по молитвам Святой Божией наугодницы своей подаст вам великую милость. Молитвами святых Отец наш, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас, аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися в ныне очистенные от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети исцеление мощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Отче наш, же еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам неси, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должникам нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мной есть вину, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, якуда оправдишися во совестях Твоих, и победивши в них да судить идти, себо в беззакониях зачат есть, и во грехах родимя мати моя, себо истину возлюбилась и безвестная тайная премудрости Твоя явил миссии, покрупивши мя и сопом и очищуся, умыши мя и паче снега убелюся, слуху моему досе радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих, и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух право обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святаго не отыми от меня, воздай мне радость спасения Твоего, и духом владычним утверди мя, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся, избави мя от кровей, Боже, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усне мое отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелось и жертвы дал бы хубо, все сожжения не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды возношение всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твои тельцы, верою во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рожденно несотворенно, единосущно Отцу, им же ся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята, и Марии Девы во человечеся, распятого же за ны при понтистем Пилате, и страдавшего и погребена, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, его же царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняема, и славе моглаголовшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповеду единокрещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Господи Иисусе Христе Боже наш, молитвами пречистой Твоей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, святых великомучеников и исповедников, святых праведных Боготец Божих, яким и Иоанны, и всех святых молим Тебя, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Умоляем, Господи, святую блаженную Ксению Христа ради родивою,
которая на земле живя, многие подвиги и труды претерпела, все страдания и болезни людские на себя взял, молитвами своими многим помощь оказала и до сих пор помогает всем, к ней с верою и любовью прибегающим. Да будет она, святая Божия угодница, молитвенницей нашей у престола Всевышнего, заступницей и покровительницей нашей на земле, приносящей наши молитвы Господу. Напишите имена и прошения в комментариях. И спрашивающий для нас у Бога милости, прощения грехов, исправления жизни, укрепления веры, благочестия, здравия, долгоденствия, мира и спокойствия, утешения в печалях и скорбях, помощи во всех добрых начинаниях и делах наших, защите от всех врагов видимых и невидимых, от всякого зла и напасти. Даруй, Господи, по молитвам Святой Божией Ксении, всем молящимся и прославляющим Ее Святое Имя, получи Твою бесконечную милость, исцеление от тяжких недугов, утешение в горестях, радость в печалях, мир и благоденствие в жилищах наших, благословение на всякое доброе дело рук наших и спасение душ наших. Яко благо человека любит Бог, молим Тебя, услыши нас, молящих Тебя, через предстательство Святой Божией Ксении, помилуй нас, аминь. О святая Божия Мать Ксения, предивная странница, Христа ради юродивая, призри милостивно на нас, грешных. Напишите имена и прошения в комментариях. Воздевающих Тебе свои моления, Ты имущи дерзновение ко Господу, моли непрестанно о всех нас, и сходатайствуй нам у Господа Бога, прощение всех наших грехов. Да не осуждение будем в день страшного суда, но да удостоимся Царствия Небесного. Прости для нас у Господа умерение страстей, укрепление веры и любви, здравие души и тела, успех в добрых делах, разрешение житейских скорбей и бедствий, утешение в печалях, помощь в трудностях, заступление в опасностях, исцеление от болезней, обращение к покаянию заблудших, возвращение отступивших от веры и церкви, освобождение плененных, упокоение душ усопших отцов и братьев наших пред Господом. О всемилостивая Мать наша Ксения, не презри нас, молящихся Тебе, с верой и любовью, но будь она помощницей и заступницей пред Господем. Во все дни живота нашего, да все с верою и надеждой вопием Ти, радуйся, блаженная Ксения, чудотворице, молитвенница наша пред престолом Всевышнего, аминь. О святая всеблаженная Мать Ксения, под кровом Всевышнего жившая, ведомая и укрепляемая Богоматерью, хвады жажду, хвады зной, поношение и гонение претерпевшая, и дар прозорливости и чудотворения от Бога прияла еси, и под сенью всемогущего покоишися, ныне святая церковь, яко благоуханный цвет, прославляет Тя, предстояща пред образом Твоим святым, яко живет и сущий с нами, молимся Тебе, прими прошение наше. Напишите имена и прошение в комментариях. И принеси их ко престолу милосердного Отца Небесного, яко дерзновение к Нему имущая, и спроси притекающим к Тебе вечное спасение, на благое дела и начинание наше щедрое благословение, от всяких бед и скорбей избавление, предстани святыми Твоими молитвами пред всемилостивым Спасителем нашим о нас, недостойных и грешных. Помози, святая Божия Мать Ксения, младенце светом святого крещения зарети и печати удара Духа Святого запечатлети, от руки и от руковицы вере честности, богобоязненности, воспитайте успехи в учении им даровати, болящие недугущие исцели, семейным любовь и согласие не спасли, монашествующих подвигом добрым подвязайтеся в достой и от поношения гради, пастырей в крепости Духа Святого утверди, люди и страну нашу в мире безмятежие сохрани, о лишенных и в предсмертный час причащения святых Христовых тайн умоли, Ты наша надежда и упование, скорое услышание и избавление, Тебе благодарение высылаем и с Тобою славим, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и веки веков, аминь. О святая Божия Мать Ксения, великая угодница Божия, жившая на земле в подвиге и молитве, посвятившая себя на служение Богу, обретшая благодать чудотворения и помощи всем к Тебе прибегающим, мы недостойные и грешные взыскуем Твоего заступничества и помощи, моля Тебя, принеси наши молитвы пред престол Всевышнего, умоли Господа нашего Иисуса Христа, да простит Он нам грехи наши, многие и тяжкие, да укрепит нас в вере, надежде и любви, да наставит на путь истины и спасения, умоли Господа Бога, да дарует нам исцеление от всякой болезни душевной и телесной,
да направит нас на путь исправления и покаяния, да укрепит нас в борьбе с искушениями и страстями, да поможет нам нести крест на житейский с терпением и благодарностью, да даст нам мир и радость в сердцах наших. О, Великая Угодница Божия, помоги нам в трудностях и скорбях, в бедах и напастях. Умоли Господа, да милостив будет к нам грешным, да дарует нам прощение грехов, да направит нас на путь спасения, да укрепит в нас веру и надежду, да научит нас истинной любви и милосердию, да сохранит нас от всякого зла видимого и невидимого. Моли Господа нашего, да благословит он наши думы и семьи, да сохранит нас от раздоров и ссор, да дарует нам мир и согласие, да наполнит наши дома благодатью и благословением, да умножит в нас добродетели, да ведет нас к вечной жизни в Царстве Небесном. О, Святая Блаженная Ксения, ты пребывай в непрестанной молитве и подвиге, обрела благодатью Бога и стала заступницей и помощницей всем к тебе прибегающим. Прими и наши молитвы, представь их пред престолом Всевышнего. Умоли Господа нашего, да милостив будет к нам, да простит наши грехи, да дарует нам исцеление, утешение и помощь во всех наших нуждах и скорбях, да ведет нас к вечной жизни во Царстве Своем, да мы воспеваем и славим Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воду прошед, яко сушу египетского зла избежал, израильтянин вопияше, избавителю и Богу нашему поим. Святая Божия, угодница Божия, моли Бога в нас. Водою крещения, умывшийся первородного греха, избавилась и симати Ксения, и наши сердца слезами покаяния очисти, просвещение подающий почитающим святую память Твою. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога в нас. В воде крещения змея лукава потопившая житием Твоим страдальческим, вражую силу умертвила есть и блаженная, от нея же и нам избавитеся спаса умоли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, воду живую неистощимых даров подаде Тебе Христос, Блаженная Мати, Его же нищету вольно возлюбила еси, и ныне и присно веки веков. Аминь. Воды покаяния подажми пречистая, и очистившими от нечистоты греховные, чисто представи Богородительнице Сыну Твоему и Богу, небесного круга верхотворче Господи, церкви зиждителю, Ты меня утверди в любви Твоей, желании краю верных утверждений, день человеку любче. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, небесного круга зиждителю, все житие свое давши, возлюбилась и до конца, сподоби и нас молитвами Твоими блаженные, любите Господа до конца дней наших. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, небесной жизни желая в житии Твоем вся земная пренебрегла еси, сподоби и нас, Мати Ксения, молитвами Твоими небесной жизни достигнути, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, небесного чертога желающий, странническое житие пришла еси и ныне, со всеми святыми в небесных чертозях ликующий, и ныне и присно и веки вековыми, небесного Творца, Богородицы Всепетая, Роши, небес пространнейшая явилась еси, нас от пространного пути погибельного уклонше, на небесный путь настави, молимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков. Аминь. Яко странница во граде явилась еси, благоволением Божиим укрепляема, Мати Премудрая, божественных даров и чудес удостоившаяся, тем же имуще дерзновение ко Христу Богу, мир и спроси душам нашим и велию милость. Услыша, Господи, смотрение Твоего таинства, разумех дела Твои, прослави их Твое божество. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас. Услышавши Ксения, яко небеса поведают Слову Божию, отвергваясь и суету мирскую, и в подвизе поста, и лишение на земле Бога славить Его жалела еси, Его же славить и нас подобием. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас. Услышавши и уразумевши дела Господня, прославилась Его божество надеждою и любовью к Нему, украсивши душу Твою, подвигами благочестия просветилась еси, блаженная Божия силой укрепляема, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, услышавши прещение вражеское и всякие козни от них терпящи, непоколебимо пребыла еси и нас, непоколебимых в добродетелях утверди, и ныне присно и веки веков. Аминь. Услыши пречистая Владычице моление наше, избави нас от насилия вража и глаз Христов, призывающий благословенное в царство услышать исподобие.
просвети нас по велению Твоими, Господи, и мышцею Твою высокую, Твой мир подаж нам человеку любче, Святая Годнице Божия, моли Бога о нас, просвещагуся верні люди, зрящені злобі і кротость Твою, Мати Ксения, помози нам, блаженная, подражати Твоєму незлобію. Святая Блаженная Годнице Божия, моли Бога о нас, просвятившись Ты в жизни Твоей светом богоразумия, Христа Господа вседушне возлюбила Иси, сподоби ины блаженной Ксения, всем быть и Тебе подражатели, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, просвети нас, о Мати Ксения, надеждою и любовью ко Господу, ныне бозрящий Христа лицем к лицу, света неизреченного наслаждаешься, тому за ны молися, и ныне присною веки вековыми, просветилось омраченное естество Богородицы, свет истины росший, тем же и нас светом просветивший, от мрачных враг свободи, молитву пролию ко Господу, и тому возвещу печаль моя, яко зол душа моя исполнися, и живот мой аду приближися, и молюся, яко Иона, отли Боже возведи мя, Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, молитву, яко источник преснотекущий, ныне изливающий, недужно исцеляющий, крепости силу страждущим подающий, сподоби нас молитвами Твоими, избавитесь от всяких лютых, Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, молитвою небесной по кончине Твоей, от недух освобождаешь, целительница безмездная, достойно хвалимая, если на земле молися о душах наших, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, молитву нашу прими, Мати Ксения, да в честный храм Твой приедем с отчаянием, и недугов душевных и страстей телесных исцеления скоро приимем, и ныне и присно веки веков, аминь. Молитвою Твою всемощную, пречистая, избави нас от враг видимых и невидимых, от грехов и всякие муки, яко росшая человеколюбца Бога, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дни светло ликует град, яко множество скорбящих обретают утешение. На Твои молитвы надеющиеся, Ксения Всеблаженная, Ты боишься граду всему похвалой и утверждение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно веки веков, аминь. Как у возмогу грешный, а скверный душею и телом, поведать еживо плоти равноангельное житие Твое и преславное чудеса, а еще бы мнозе премудрые не дерзают, исповедать и много Твоего терпения и смирения, и теплое ко Христу любви, но обаче надейся на Твое заступление блаженное вопиюти, радуйся, яко везде призывающих Тя скоро предваряешь, радуйся, яко множество скорбящих обретают Тобою утешение, радуйся, Святая Блаженная Ксения, радуйся ему похвалой и утверждение. Отрасы еврейские в пищи попраша пламень дерзновену, и на росу огонь приложиша вопиюще, благословенности Господи Боже во веки. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, отроки еврейские ангел от огня неопальный сохрани, и Тебе, Ксения, в странничестем житии укрепи поющу, благословенности Господи Боже во веки. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас. Детям евангельски подражала еси в житии Твоем, стезю тесную прошедшую в незлобе, тем же и нас на подвиг добродетели сия укрепи поющих, благословенности Господи Боже во веки, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, отроком в пищи халдействе подражающих Ксении, воспевала еси Христа, давшего Ти крепость, тем же и мы чтущие Тя блаженное с одерзновением зовем, благословенности Господи Боже во веки, и ныне и присно веки веков, аминь. Отроковица Дева, простри на нас милость Сына Твоего, да кромешной тьмы избавимся мольбами Твоими поюще, благословенности Господи Боже во веки. Победителем Учителя и пламенем благодатью Твою бывше, заповедям Твоим зело прилежаще, отрасы вопияху, благословите все дела Господня Господа. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, победительница страстей явилась и Ксения, лютое искушение вражия побеждающий, непрестанно поющий, благословите все дела Господня Господа. Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас, побеждающий всякие страсти греховные, Ты блаженная, яко светла звезда явилася еси, приводишь и блаженны падшие во грехи, воеже целомудренно жить и в покаянии воспевати, благословите все дела Господня Господа, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, победительница греха явилася еси, блаженная Мати, благодать Вышнего и Мущи, тем же небесное достигла еси, где же ныне с ангелы поеши, благословите все дела Господня Господа,
и ныне и присно, и веки веков. Аминь. Победе в обраниях духовных верным пособствуешь, и Пресвятая Дева, тем же и людям града нашего помощь Твою не спасли, да Тя вину поем. Благословите вся Дева Господня Господа. Воистину, Богородицу Тя исповедуем, спасение Тобою, Дева чистая, с бесплодными лики Тя величающая, Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас. Воистину, разум Христовый милое и сексение, смирение, кротость, веру несумненну, надежду и любовь же к Богу и нас подоби, да с Тобою Христа присно величаем, Святая Блаженная Угодница Божия, моли Бога о нас. Воистину, на Тебе, Ксения Блаженна, исполнися Христово проречение, претерпевый до конца, то и спасен будет, ныне бо со всеми спасенными Христа присно величаеши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, воистину никто же притекает к Тебе, Блаженная Мати, тощ благодати Божия отходит, я же и нас исполни, да Тя величаем, и ныне и присно и веки веков, аминь. Воистину, Богородицу Тя Деву и Мати Слова, ходатайцу сущую нам солнце правды воссиявшую вернее, единомудренно песнь величаем, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, як уже солнце светоносно воссия ныне Блаженная Мати, память Твоя вся верная веселящая, и же молитвенно взывают и молися прилежно спастися нам. О, преблагословенная Старица, Святая Блаженная Ксения, Чудотворица, призри милостиво на нас грешных, напишите именное прошение в комментариях, прибегающих к Твоему заступничеству и помощи, Ты, живя в миру сием, презрелая си мирские утешения и блага, ради любви Христовой, избравши себе путь страданий и лишений, так и нас научи пренебрегать и мирскими суетами и злобами, и во всякой скорби и напасти к Тебе прибегать. Угодница Божия, моли Пресвятую Троицу о нас грешных, да подаст нам Бог прощение грехов наших, и да укрепит нас в вере и благочестии, в терпении и любви к ближним, да избавит нас Господь от всякого зла, искушений, болезней и печалей, и да наставит на путь спасения, помози нам, Блаженная Мать, в делах добрых преуспевать, в семейном благополучии воспитании детей в страхе Божием, помолись за нас, Святая Ксения, пред престолом Всевышнего, да дарует нам Господь здравие, долгоденствие, душевный мир и великую милость Свою, да сохранит нас от всех напасти, бед и горести, и доводит нас путем спасения к вечной жизни в Царстве Небесном, где Ты ныне предстоишь и Святейшей Троице, воспевающей Аллилуйя, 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 аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа, аминь. О, преславная Угодница Божия, Блаженная Ксения, Страница Христова, призри милостиво на нас, грешных. Напишите имена и прошения в комментариях, воздвигших Тебе своим молением, Ты, что презрелась мирскую суету и земные утешения, во Христе же нашла си истинную радость и покой, настави нас грешных на путь спасения. Да не уклонимся мы в лукавы, но Твоими молитвами найдем благодать и милость у Всевышнего. О, Всечестная Мать Ксения, Ты своим странствием и лишениями во имя Христово явилась и пример истинной веры и несокрушимой надежды на Господа. Умоли Христа Бога, да подаст нам крепость духа, терпение в скорбях, утешение в печалях, и да избавит нас от всякого зла и напасти. Проси у Господа для нас грешных прощения грехов, очищение помыслов и исправление жизни, да возрастем мы в любви и благочестии, в мире и согласии живем, заблуждений и сетей дьявольских избегаем. О, благая предстательница и молитвенница наша пред престолом Всевышнего, вознеси моление за нас, да укрепимся мы в вере, уповании, любви к Богу и ближним, да достигнем мы спасения душ наших и вечной жизни в Царстве Небесном, да будет милость Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. О, Святая Блаженная Мать Ксения, Странице, призри милостиво на нас грешных, напишите имена и прошения в комментариях. В молитвах Твоих пред престолом Всевышнего усердно помяни, Ты, живя в миру сем, всю чету мирскую презрев, и Христа ради уродивая стезю спасением, избрала еси, благочестие образ святый в себе показавши, и великую благодать от Бога приобретши, умоли Господа, да и нас недостойных на путь истины направит, душевных и телесных болезней исцеление подаст, в скорбях и печалях утешение дарует, во всех благих делах помощь укажет, да избавимся по Твоим молитвам от всякого зла, напасти и искушений,
и сподобимся благословения Божия в животе сем временем и веке будущем, жизнь вечную наследовать. Аминь. О, преславная годница Божия, святая Божина Ксения, великая чудотворица, призри милостиво на нас недостойных, прибегающих к Твоему мощному заступничеству. Напишите именное прошение в комментариях. Умиленно молим Тебя, буди нам помощница усердная, пред престолом Всевышнего, защитница от всякого зла, напасти и бедствия, исцеление болящим, утешение печальным, наставница заблудшим, поддержка обидимых, скорая помощь во всех наших нуждах и скорбях. Твоими святыми молитвами избави нас от всякой болезни души и тела, от нападений вражеских, от сетей дьявольских и от всякой иной беды и горя. Умоли Господа Иисуса Христа, да подаст нам грешным исцеление от всяких недугов, укрепление веры, надежды, любви, целомудрие, терпение, смиренно мудрее, кротости, благочестия и от всякого зла избавления. Да дарует нам по Твоим молитвам благословенную жизнь, мирную, безгрешную, здравую, долгоденственную, во всем благополучную, благословение на всякие добрые дела, успех в учении, труде, согласие в семьях, мир в сердцах, истинное покаяние пред концом нашего земного пути, христианскую кончину живота нашего безболезненную, непостыдную, мирную и добрый ответ на страшном судище Христовом, и спроси нам блаженная великую милость от Всевышнего, да обретем мы вечное спасение наследие Царства Небесного, да вкупе с Тобой всеми святыми восхвалим преблагого Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и в веки веков. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение Господне пусть пребывает со всеми нами.